Ночной орел. Автор Александр Лом. Часть 20. Предыдущие части книги смотрите по ссылкам в закрепленном комментарии. 4 противотанковые мины, 6 фауст-патронов, 2 дюжины гранат, связанных по 3 штуки. Пожалуй, достаточно для 3 налетов. Сначала нужно ударить в голову колонны, чтобы устроить затор и остановить движение вперед. Вторым ударом надо отрезать путь к отступлению, то есть разгромить хвост колонны. Третьим ударом нужно посеять панику по всему фронту. Для этого достаточно связок гранат, которые можно разбросать бесприцельно. Кожан осмотрел свой арсенал и задумался. Вроде все в порядке, а на сердце почему-то тревожно, словно осколок стекла покалывает. Может быть, не учел что-нибудь? Или это предстоящий второй вылет днем вселяет тревогу? Что и говорить, риск тут немалый. Риск. Нет, думая о риске, Кожан не за свою жизнь беспокоился. В нем настолько прочно утвердилась уверенность, что с ним ничего не может случиться, что он вообще отвергал всякую возможность собственной гибели. Он избежал верной смерти при падении с нераскрывшимся парашютом. Обнаружил в себе исключительную способность летать. Овладел этой способностью. Может ли он после этого вдруг взять и погибнуть? Конечно, нет. В природе должен существовать некий закон равновесия, по которому гибель такого человека, как он, просто невозможна. Рассуждение, как видно, наивно, и тем не менее оно помогало, сохраняло Ивану непоколебимую уверенность в себе. А что касается риска, то Кожана волновал совсем другой риск – риск полного разоблачения. После первой дневной операции ему удалось скрыться незамеченным. Никто, кроме летчиков, не видел летающего человека, а летчики погибли. Тайна таким образом сохранилась. Об этом свидетельствует и приказ генерала Рейникса по району. В нем говорится об организации «Ночной орел», а не о летающем диверсанте. Правда, в портфеле Норденшельда была докладная для германского генштаба, в которой барон высказал свою догадку о летающем человеке. Но докладная попала не в германский генштаб, а в штаб партизанского отряда. Ну а сам догадливый барон больше никогда ни о чем не будет догадываться. Стало быть, пока что все в порядке. Другое дело медвежий лог. Тут о сохранении секрета нечего и мечтать. Кожана увидит в воздухе тысячи людей, и своих, и врагов. Похоже, что это будет последняя операция «Ночного орла». Последняя. Может отказаться от нее. Кожан откинул угол палатки, плотно закрывавший вход в пещеру, и, присев на ящик возле отверстия, закурил трофейную сигарету. В отверстие потянуло стужей. Маленький грот, едва нагретый электроплиткой, быстро наполнился холодом. Было 9 часов утра. Над горами начинался короткий зимний день. Кожану давно бы следовало забраться в постель и отоспаться до следующей ночи. Ведь этой ночью ему предстояло сделать несколько очень трудных полетов, перебросить заготовленные боеприпасы из чертова пальца к медвежьему логу и разместить их там в 2 тайниках, устроенных в кронах сосен. Но Кожан чувствовал, что все равно не сможет уснуть. Может, все-таки отказаться? Разве он что-нибудь потеряет, если откажется? Нет, не потеряет. Побудет еще ночным орлом, погремит еще в районе до прихода Красной Армии, а там была не была, отдаст себя в распоряжение командования и ученых. Он сделал несколько глубоких затяжек. И Локтев одобрит такое благоразумие, и Ивета будет рада. К черту благоразумие. Отказываться нельзя. Пусть это будет последний бой Ночного Орла, но отказываться нельзя. План сражения передан, и по этому плану уже, наверное, разрабатываются приказы для отдельных партизанских частей. Пусть будет так. А после боя придется предстать перед Локтевым с повинной. Кто-то будет рад, майор. Наверное, скажет: ну что, сержант, навоевался? А ветушка как обрадуется. Его мысли были прерваны протяжным криком, который донесся до него откуда-то снизу. Вздрогнув от неожиданности, Кожан быстро затоптал сигарету и настороженно прислушался. Протяжный крик повторился. В нем можно было различить 2 разных голоса – мужской и женский. С бьющимся сердцем Кожан схватил пистолет, бинокль и, откинув полог, выглянул из пещеры. Отсюда он ничего не увидел. Мешал торчавший перед входом каменный зуб. В 3-й раз прозвучал настойчивый крик. Теперь Кожану показалось, что это зовут его. Крик замер, и тут же бах-бах-бах прогремели 3 ружейных выстрела, гулко раскатившихся по горам. Кожан перемахнул на узкую площадку и притаился за выступом зуба. Потом осторожно высунулся и глянул вниз.
У подножия чертова пальца стояли трое лыжников. Их лица трудно было различить. Кожан навел на них бинокль и даже крякнул от удивления. Ну и дела. Неожиданными гостями оказались Локтев, Ивета и Горалик. «Иван!» – отчетливо прозвучал звонкий голос Иветы. Кожану нестерпимо захотелось спуститься вниз, обнять друзей, которых он так долго не видел. Его наполняла такая бурная радость, что он едва владел собой. «Нашли, догадались», – шептал он растроганно. «Молодцы. Хорошо бы поговорить, уточнить обстановку, подробности завтрашней операции. К себе вот только не позовешь. Неподходящий у меня дом для нелетающих гостей. Эх, хоть так поговорим». Он уже хотел подняться во весь рост и крикнуть ответное приветствие, но вдруг ужалила мысль. А зачем они пришли? Что им нужно? Ведь, наверное, неспроста, коли накануне боя. Радость медленно угасла. Сердце тревожно заныло. Нет, нет, показываться нельзя. Они пришли уговаривать, убеждать его, чтобы он отказался от участия в завтрашнем сражении. Они боятся за него. Только ради этого могли они прийти на лыжах в такую даль. Но он не может отказаться от завтрашнего боя. Это решено, твердо и бесповоротно. И встречаться поэтому не надо. К чему эти разговоры? Призывы Локтева, упреки Горалика, слезы Иветы. Все равно это не заставит его отказаться. Зря только все расстроятся. Нет, нет, встречаться еще рано. Завтра, завтра. После боя он полетит прямо в лагерь отряда. А сегодня нельзя. Вздохнув, Кожан еще раз глянул на своих непрошенных, но все же бесконечно дорогих гостей. И вернулся в грот, чтобы не подвергать себя искушению. Он плотно задернул палатку и лег. Некоторое время до него еще доносились призывные крики. Дважды прогремели выстрелы. Потом все затихло. «Ушли», — подумал Кожан. И почувствовал вдруг, что к горлу его подкатил нестерпимый комок обиды, горечи, отчаяния. Но они ушли не сразу. Убедившись, что и крики, и выстрелы остаются безответными, Локтев предложил осмотреть чертов палец со всех сторон. Если он здесь, какие-то следы должны быть. Как бы он не был осторожен, как бы не соблюдал конспиративность. А мелочь какую-нибудь всегда мог не доглядеть, уронить спичку или даже окурок. А этого достаточно, чтобы показать присутствие человека. «Лично я уверен, что он здесь», – неожиданно заявил Горалик. «Почему ты в этом уверен?» «А как же? Ведь раньше на этом утесе столько птиц гнездилось, особенно воронья, тучи целые. А теперь мы и кричали, и из ружья полили, только ни одной птицы не спугнули. Нет их тут. Кто же их мог разогнать, если не Кожан?» «Да, пожалуй, ты прав», – согласился Локтев. Ивета молчала, подавленная видом одинокого мрачного утеса, такого не похожего на окрестные горы, такого высокого, недоступного и страшного. Он действительно напоминал гигантский палец с кривым обломанным ногтем, настоящий палец дьявола. Неужели Иван живет в какой-нибудь расселине этого жуткого столба? Медленно двигаясь друг за другом у самого подножия утеса, лыжники внимательно ко всему присматривались. Снег тут лежал нетронутый, девственный, словно свежая накрахмаленная простыня. Сделав почти полный круг, они нашли, наконец, неопровержимое доказательство того, что чертов палец обитаем, причем не простым человеком, а летающим. «Посмотрите, что это?» Ивета лыжной палкой указала на белый, почти незаметный на фоне снега предмет. Горалик проворно нагнулся, поднял его и торжествующе показал майору. Это была толстая стеариновая свеча, совершенно целая. «Да», — только и смог сказать Локтев. «Лежит поверх снега, следов вокруг нет», — резюмировал находку Горалик, взявший на себя роль сыщика и следопыта. «Ворона ее принести не могла. Значит, обронил Кожан, когда летел домой». Обронил и не заметил, потому что нес их, наверное, несчетное количество, сколько удалось взять. Причем обронил недавно, не позже, чем сегодня утром, потому что ночью валил снег, и он засыпал бы свечу, если бы Кожан потерял ее раньше. Кроме того, свеча ведь, она может понадобиться только тому, кто живет в пещере. По себе знаем, тоже ведь пещерные жители. Но почему же он в таком случае не отозвался? Огорченно воскликнула Ивета. Это другой вопрос, ответил Горалик. Если бы он спал, наши выстрелы разбудили бы его, это точно. В его положении люди спят очень чутко, особенно днем. А значит, либо его нет дома, либо он увидел нас и не захотел с нами встречаться. Скорее всего, не захотел, хмуро заметил Локтев. Вряд ли он днем куда-нибудь полетел. Тогда давайте попробуем еще. И Вете не верилось, что Иван видел ее и не пожелал к ней спуститься.
Сколько можно кричать? Кожан парень упрямый. Раз не захотел, значит зря мы тут будем надрываться, заявил Локтев. Тогда что же, домой? Спросил Горалик. Выходит, что домой. К нему ведь не заберешься. Если он видел нас и не захотел показаться, нам тут больше делать нечего. У него есть полная возможность нас игнорировать. Стоим мы тут хоть до ночи. Снимется в темноте с утеса и улетит. А мы этого даже не заметим. Остается одно – надеяться, что завтра все обойдется. На обратном пути они долго молчали, погруженные в печальные мысли. Только лыжи их тихонько поскрипывали по свежему снегу. Потом Горалик вспомнил о бумагах, извлеченных из портфеля барона фон Норденшельда. Помимо прочего, там был протокол решения об отправке доктора Каринты в Прагу в распоряжение высших властей протектората. «Неаккуратно мы работаем, майор», – пробасил Горалик сокрушенно. «О чем ты?» «Да, обо всем. Кожаные из рук выпустили, Каринту проморгали. Плохо получилось. С нас ведь за это и спросить могут. У вас, скажут, под носом в тюрьме большого ученого держали, а вы не сумели освободить его. Не партизаны вы, скажут, а увольни, трусливые, лежебоки запечные». С доктором действительно некрасиво вышло. Можно подумать, что мы бросили его на произвол судьбы. Но ведь это не так. Мы готовились, изучали обстановку, и не виноваты, что его вдруг взяли и увезли. Пока он был здесь, освободить его было трудно, невероятно трудно. Однако можно. А теперь все, до Праги нам не достать. Не тужи, доберемся и до Праги. Не сомневаюсь. Но пока доберемся, они 10 раз успеют с Каринтой расправиться. Хотели бы расправиться, здесь бы расправились. У них это быстро. А раз увезли, значит, он им нужен живой, а не мертвый. Я уверен, что мы еще встретимся с Каринтой. К полудню лыжники достигли Медвежьего лога и остановились передохнуть. После короткой передышки, во время которой наскоро подкрепились шоколадом, Локтев сказал Ивете: «Вот что, сестрица, до лагеря тут близко, доберетесь одна, а нам с Гораликом надо осмотреть позиции». «Хорошо, товарищ майор». Ивета была рада побыть наедине с собой. Присутствие командиров стесняло ее, мешало думать. А подумать хотелось о многом. Она быстро побежала по проложенной утром лыжне и вскоре скрылась среди белых прозрачных деревьев. Командиры закурили и осмотрелись по сторонам. «Первым делом наметим пулеметные точки», — сказал Локтев. Они достали из планшетов карты трехверстки и не спеша двинулись в обход Медвежьего лога. Для решающей битвы партизаны всего горного района объединились в один мощный кулак и собрались невдалеке от Медвежьего лога. К отряду Горалика присоединилось 3 отряда таких же размеров и более десятка групп по 15-20 человек в каждой. Утром прибыли связные и доложили, что на марше еще 3 отряда из соседних районов. Они должны прибыть к Медвежьему логу не позже полудня. Таким образом, к месту генерального сражения с карателями собрались внушительные партизанские силы, до 2000 бойцов. Конечно, это было не так уж много по сравнению с численностью и технической оснащенностью карателей. Но на стороне партизан было главное преимущество – выбор места для боя и возможность нанести удар первыми. Это и должно было решить исход сражения. Когда все отряды заняли отведенные им позиции и тщательно замаскировались над горами, появились фашистские штурмовики. Они с ревом носились над безбрежным лесным массивом, пикировали вниз, обстреливали из тяжелых пулеметов и забрасывали бомбами каждый подозрительный объект. «Хоть бы эти стервятники до появления Кожина убрались», – тихо проговорил Локтев. Он лежал рядом с Гораликом в кустах на вершине холма, с которого просматривался весь Медвежий лог. Это была глубокая, чуть изогнутая в дугу балка, растянувшаяся более чем на километр. Когда-то по ней проходила лесная дорога, по которой вывозили бревна с лесозаготовок, но давно заброшенная, она густо поросла кустарником и хвойным молодняком. На замечание Локтева Горалик отозвался густым, сдержанным басом, не отрывая от глаз бинокля. «Уберутся. Им тут нечего делать. Страх только наводят, а толку от них никакого». И действительно, минут через 15, сбросив все бомбы в лесные чащи и не причинив партизанам ни малейшего вреда, штурмовики улетели. Прошло еще с полчаса в томительной тишине, и вдруг где-то вдали возник рокот множества моторов. Рокот нарастал и постепенно наполнил собой весь лес. Это шли главные наземные силы карателей. По плану, разработанному бароном фон Норденшельдом, наступление на горы должно было происходить в 6 направлениях, но основной поток, 2 полка мотопехоты, усиленные танковым дивизионом и батальоном горных егерей, должен был двигаться через Медвежий лог,
к месту, где, по данным фашистской разведки, находилась база крупного партизанского отряда, созданная в малодоступном естественном укреплении. Эту базу необходимо было уничтожить в первую очередь. Грохот моторов достиг максимальной силы. В балке появились тигры. Они шли колонной по узкой лесной дороге на самой малой скорости. Гусеницы их, подминая кусты, глубоко проваливались в снег и в еще не скованную морозом землю. За танками шли бронетранспортеры и, наконец, длинная вереница грузовых машин, набитых солдатами в касках. Солдаты сидели в одинаковых позах, словно куклы, и равномерно покачивались на ухабах. Они ехали заниматься делом, а дело требует порядка и дисциплины. Тоже мне дурьи головы, с танками в лес поперли, насмешливо прогудел Горалик. Грозный боевой порядок немецкой колонны не произвел на шахтера ни малейшего впечатления. Локтев подумал, боевой командир этот Горалик, отличный комбат бы из него получился. Но ответить на реплику друга майор не успел. Колонна немцев к тому времени уже целиком втянулась в Медвежий Лог и заполнила его от начала до конца. Танки, БТРы, грузовики, легкие штабные машины, мотоциклы с колясками, еще грузовики, а в самом хвосте снова бронетранспортеры и танки. Балка наполнилась грохотом, лязгом и синим дымом выхлопных газов. И в этот момент произошло нечто странное и неожиданное. Над балкой пронеслась какая-то тень и тут же скрылась. Несколько секунд спустя прогремели 5 взрывов. 2 танка и бронетранспортер в голове колонны запылали, высоко выбросив столбы черного дыма. Колонна замедлила движение и остановилась. «Что это? Неужели Кожин?» — крикнул Горалик. «К сожалению, он. Артист. Вот это артист. Противотанковыми работает», — восхищенно рокотал Горалик. «Но где же он сам, майор? Ты успел его заметить?» «Вверх надо смотреть, тогда заметишь», — ответил Локтев. Боевой порядок колонны сломался. В ней явно нарастала паника. Немцы никак не могли понять, кто и откуда на них напал. Горящие танки заградили балку и не давали двигаться вперед. Локтев и Горалик напряженно следили за воздухом. И вот они увидели ночного орла. Кожин мчался со скоростью истребителя на высоте не более 300 метров. Теперь он летел над балкой в обратном направлении. Снова загрохотали взрывы. Снова взвились к небу фонтаны огня и дыма. Из строя вышли 2 боевые машины противника, на этот раз в хвосте колонны. Путь к отступлению был отрезан. Оба выхода из балки были накрепко закрыты грудами расплавленного металла и пылающими обломками. В промежутке между ними на протяжении без малого километра ревели машины и метались люди. Несколько рот, покинув грузовики, залегли и открыли беглый огонь по заросшим лесом склонам гор. Батальон егерей кинулся было на кручи, но туда через их головы стали бить из орудий танки, и егерям пришлось откатиться обратно на дно балки. Во время второго налета Кожина увидели не только Локтев и Горалик. Многие из немцев тоже догадались посмотреть вверх и заметили стремительно летящего человека. Постепенно бессмысленный огонь по лесу прекратился. Прозвучали резкие команды, и в воздух уставились сотни ружейных, автоматных и пулеметных стволов. «Догадались дьяволы», – прохрипел Локтев. «Хоть бы он дал уже эту свою красную ракету, пропадет ведь». Над Медвежьим Логом нависла зловещая тишина. Умолкли моторы, прекратились выстрелы, затихли крики. 1000 людей, и запертые в балке, и укрывшиеся в зарослях на ее склонах, замерли в ожидании. Кожин заметил ту странную тишину и понял ее страшное значение. Но азарт боя уже целиком охватил его. Он твердо решил сделать 3-й налет на вражескую колонну и лишь после этого дать сигнал партизанам. Что ему свинцовая завеса, сквозь которую придется лететь? Он уверен в своем особом предназначении, уверен, что ни одна пуля его не коснется. Последний боевой вылет. Вперед. Это и погубило его. Когда он, вооружившись связками гранат и набрав высоту за пределом видимости со стороны Медвежьего Лога, снова устремился к вражеской колонне со скоростью выпущенного из пращи камня, то наткнулся на заслон из сокрушительного огня. Промчавшись по инерции почти до конца колонны, он успел метнуть гранаты и разнести в щепки 5 грузовиков, но уйти уже не смог. Локтев и Горалик отчетливо видели, как ночной орел замешкался в воздухе и вместо того, чтобы умчаться прочь, сделал вдруг крутой разворот, совершенно ненужный и нелепый, ясно показавший, что Кожин уже потерял способность управлять собой. В этот критический момент он еще нашел в себе силы выстрелить красную ракету, а затем, кружась словно лист, оторванный от ветки дерева,
стал быстро снижаться, прямо на фашистские танки. Майор что-то крикнул, с силой сжав плечо Горалика, но его слова потонули в невероятном грохоте пальбы. Красная ракета еще не успела погаснуть, как заговорили все 35 партизанских пулеметов и сотни ружей, кося кинжальным огнем мечущихся по балке врагов. Горные егеря несколько раз бросались в атаку на склоны, пытаясь добраться до линии партизан, но их всякий раз отбрасывали свинцовым шквалом, и они скатывались обратно в балку, оставляя на склонах десятки трупов. Отдельные роты, еще не утратившие способности выполнять команды, залегли за машины и отвечали партизанам ожесточенным, но почти безрезультатным огнем. Танки тоже принялись бить из орудий по склонам, стараясь подавить партизанские пулеметные точки. Несколько пулеметов захлебнулись и умолкли, но к танкам уже подбирался специальный отряд, вооруженный трофейными фауст-патронами. Переползая от куста к кусту, смельчаки, несмотря на большие потери, добились своего. Несколько танков окутались черным дымом, уставив к небу стволы онемевших орудий. В это время 3 уцелевших танка неожиданно развернулись и ринулись прочь из балки, расшвыривая автомашины, давя своих же людей. Это было чудовищное зрелище, ужасное по своей бесчеловечности. «Мерзавцы, смотри, что делают! Перехватить гадов!» Вне себя от негодования крикнул Локтев Горалику. Тот кивнул и отдал короткий приказ связному, который тут же исчез в кустах. Но перехватить танки не удалось. Они вырвались из балки и на предельной скорости ушли по направлению к городу. «Черт с ними! Пора кончать эту музыку», — сказал Локтев. Вместо ответа Горалик вынул ракетницу. Над Медвежьим Логом одна за другой вспыхнули 3 зеленые ракеты. Сигнал к всеобщей атаке. «Вперед! Бей гадов!» Горалик и Локтев повели свой отряд в рукопашную схватку. Одновременно по всей длине высоких берегов балки загремело дружное партизанское «Ура!». Сотни людей поднялись во весь рост и ринулись вниз по склонам, забрасывая карателей гранатами и поливая огнем из автоматов. Натиск был настолько стремительный, что через 10 минут все было кончено. Остатки гитлеровцев не выдержали всеобщей атаки партизан и сдались. Над Медвежьим Логом вновь воцарилась тишина, нарушаемая лишь голосами людей, командами, радостными криками, возбужденным говором, стонами раненых. Пока Горалик и другие партизанские командиры занимались пленными и трофеями, Локтев со своей значительно поредевшей группой искал тело сержанта Кожина. Он осмотрел не только то место, куда упал Кожин, но и всю балку, и даже ближайшие лесные заросли. Но напрасны были его старания. Убитый ли, раненый ли, ночной орел исчез бесследно, словно сквозь землю провалился. Локтеву невольно вспомнились другие поиски пропавшего сержанта, сразу после приземления десанта в этих лесах. Тогда исчезновение Кожина тоже было непонятным, а поиски казались безнадежными. И все же Кожин нашелся. Может, и теперь найдется. Стало смеркаться. Покидая Медвежий Лог, партизаны уничтожили все уцелевшие во время боя немецкие машины. Пользоваться ими в лесу они не могли, а оставлять врагу не хотели. По всей балке запылали гигантские костры, освещая сотни вражеских трупов, разбросанных по всей долине. Тогда и Локтев со своими людьми решил покинуть поле боя и вернуться на базу. На душе у него было тяжело. Как он не утешал себя везучестью Кожина, как не уверял себя, что сержант жив и обязательно найдется. Чувство вины не покидало его. Он и только он, майор Локтев, отвечает за гибель удивительного летающего человека Ивана Кожина, столь недолго, но славно носившего грозное имя «Ночной орел».